Второй день нашего кавказского квадроприключения начинается там же, где закончился первый. В поселке Верхний Феогдон, что находится в Северной Осетии. За первый день мы немного вкатились, почувствовали технику и посетили часть знаковых мест древнего государства Алания. Это город мертвых Даргавс, Кармадонское ущелье и место гибели съемочной группы Сергея Бодрова, памятник скорбящей матери, Медограбинские водопады, арт-объект буквы АЭ. И впереди нас ждут не менее прекрасные виды, не менее интересные арт-объекты и, конечно же, не менее интересный квадромаршрут. И прямо сейчас не забудьте подписаться на канал, а мы начинаем. For it, I think I found something to help with easing the pain. This voice inside my head isn't dead, I think it's growing. Soon we will be one and the same. I've been going to the... Ну что ж, друзья, утро второго дня, нас ждет сегодня еще один новый квадродень. Антох, давай рассказывай, куда мы едем, что увидим, какая протяженность пути, в общем, все тонкости сегодняшнего маршрута. Так, ну сегодня у нас перегон в Кабардино-Балкарию. Сегодня нас ждет 190 километров пути, из них будет немного асфальта и горные перевалы. Кионский перевал, также он называется, по-моему, Саварцак, арт-объект «Танец с кинжалами» и рабочий поселок Садон, который в 2002 году затопило, но сейчас там возвращается жизнь. Будет круто. Все, посмотрим. Погнали! Выезжаем на маршрут и далее возвращаться в ту же точку, откуда выехали, мы не будем. Конечная точка нашего пути – это город Кисловодск, но до него еще ехать и ехать. Тем более, что ехать мы будем в основном не по асфальту. И как видите, асфальт быстро закончился и по грунтовке набираем высоту в горы. Тем самым мы добрались до облаков, и следующий отрезок пути едем как ежик в тумане. Здесь важно держаться ноздря в ноздрю, потому что если будет ответвление дороги, то можно уехать не туда. И забегая вперед, скажу, что такое у нас происходило неоднократно. И у прикатанных коллективов есть четкое правило – на развилке ждать следующего райдера, дабы убедиться в том, что он точно тебя видит и понимает, куда нужно ехать. Когда-то это правило у нас работало, когда-то нет. Что сказать, коллектив новый, не прикатанный. Но проходя через все ошибки вместе и потом разбирая их за ужином, так и происходит скатывание и формирование правильного мото, квадро, снега, да по сути любого сообщества. Облака пройдены, и посмотрите, какая красота открылась взору. Я наблюдал, что каждый мой сосед, будь то спереди или сзади, смотрел не на дорогу, а вправо, на горы и их облачные одеяла. Но поверьте, виды, которые нас ждали наверху, будут еще круче, и мы к ним приближаемся с каждым поворотом серпантина. Первое знаковое место нашего сегодняшнего маршрута – это знаменитая скамейка на Феогдоне. Каждый приезжающий сюда гость и турист обязательно хочет заполучить вот такую инстаграмную фоточку. Ты сидишь, внизу тебя молочная река, а перед тобой величественные горы Кавказа.
На горе Садон-Ахцак, все в той же Северной Осетии, установлена скамейка, на которой написано «Счастье не за горами, оно в горах». Это место представляет собой завораживающую панораму заснеженных вершин главного Кавказского хребта, а внизу слева виднеется река Феогдон и одноименный поселок, из которого мы выехали. Но увидеть их можно только в ясную солнечную погоду, когда нет облаков. Это поразительно красивое место, где под вами плывут облака, отделяя вас от остальной горной массы и создавая ощущение, что вы парите над ними. Лавочка счастья, как прозвали скамейку, ставшую одной из достопримечательностей горного перевала Орхон, завоевала сердца туристов и пользователей Instagram. Фотография с этой скамейкой даже победила в одном из конкурсов, организованных Apple. Как нам удалось выяснить у местных старожил, есть история, связанная с этой скамейкой, расположенной на высоте 2600 метров над уровнем моря. Скамейку в горах поставил один парень для своей возлюбленной. Он написал на ней: «Катя, я тебя люблю». Однако со временем он перестал испытывать Кате чувства, и надпись пришлось закрасить. После этого на скамейке возникла известная фраза «Счастье не за горами, оно в горах». Это место стало символом любви и счастья, притягивающим туристов и путешественников. Многие из них приходят сюда, чтобы насладиться величественной природой и почувствовать особую атмосферу этого уникального места. Но никто из приехавших не уезжает отсюда без фотографий, и чтобы ее заполучить, нужно отстоять в очереди, так как место очень популярное. Помимо гор, на этой локации еще одной достопримечательностью стали мы сами, потому что выглядели настоящей командой на брутальных квадриках, и девушки буквально запрыгивали к нам на руки. Ну, естественно, ради фотографий на память. Пора отправляться дальше, ведь маршрут сегодня предстоит тоже насыщенный. Горными серпантинами спускаемся вниз, проезжая снова через облака. Открываются невероятные пейзажи на долину реки и ущелья. Дороги очень красивые, серпантинистые, но уж очень пыльные. Всем, кроме первого, ехать сильно не в кайф. В самом низу мы наконец-то выезжаем на асфальт. Не то чтобы нам нравится ехать по асфальту, просто там заканчивается пыль. По асфальту с хорошей скоростью мы долетаем до заправки. Заливаемся в Склянь, так как сегодня предстоит еще немало проехать. Заправить 15 единиц техники, это, скажу вам, не быстро. Колонной выдвигаемся на следующую точку. Часть пути также проходим по асфальту, двигаясь по Лагерскому ущелью. Неприметный поворот с Транскавказской автомагистрали, и наша колонна въезжает в тоннель с надписью 1967 год, 50 лет октября. Еще пара километров, и перед нами возникает Садон. Поселок горняков, когда-то гремевший на всю Северную Осетию. Но сейчас он не выглядит процветающим и благоухающим. Что же здесь произошло, и есть ли тут жизнь? Это нам и предстоит выяснить. Здесь, в Лагерском ущелье, в 72 километрах от Владикавказа, на высоте больше 1200 метров над уровнем моря, когда-то обнаружили месторождение полиметаллической руды. В
первой половине 19 века у Садонского рудника выросло небольшое поселение. Позже, в 1886 году, рудник сдали в аренду бельгийскому промышленному и химическому обществу. Грянул строительный бум. Бельгийские строители возвели потрясающей красоты здания из камня. В советское время разработка руды продолжалась. В Садон стекались специалисты со всей страны. Населенный пункт, получивший статус поселка городского типа, кипел жизнью. Во время Великой Отечественной здесь добывали цинк и свинец для нужд фронта. Постепенно производство теряло былой масштаб. С потерями ему удалось пережить распад Советского Союза. Но к началу 2000-х Садонский горно-металлургический комбинат почти не работал. А в 2002 году в судьбу поселка вмешалась стихия. Дело в том, что река Садонка вышла из своего русла аж на целых 7 метров, и огромные водяные массы с камнями затопили этот населенный пункт. Наводнение случилось ночью. Природа нанесла столь серьезный удар, что власти признали, поселок восстанавливать нерентабельно. Жителям выделили денежные компенсации и предложили переселиться. Полностью потеряли свои дома почти 530 семей. Туристы приезжают в Северную Осетию специально, чтобы увидеть поселок-призрак. Но жизнь здесь все же есть. В этом красивом доме, построенном еще бельгийцами, живут 5 семей. В пятиэтажке в начале поселка и еще столько же. И сейчас у нас есть возможность зайти в один из домов и посмотреть, как сейчас здесь все устроено. Пошли! Поднимаемся наверх, чтобы посмотреть одну очень знаменитую квартиру. Дело в том, что в этой квартире режиссер Александр Аравин снимал фильм «Решение о ликвидации». Триллер, созданный на основе реальных событий спецоперации ФСБ по ликвидации лидера боевиков Шамиля Басаева с актером Игорем Петренко в главной роли. Квартира очень просторная, и из окон открывается шикарный вид на горы и речку. Сейчас она пустует. В каждой комнате прямо на стене нарисованы картины в духе Пиросмани. В этой квартире жил Владимир Дарчиев, который был художником-самоучкой, работал на шахте, а в свободное время рисовал. Лестничная клетка возле квартиры усеяна грудой книг. Все книги написаны шрифтом Брайля. Один из местных жителей был слепым. Сейчас он живет во Владикавказе. Почему не забрал драгоценные книги, неизвестно. Этажом ниже мы увидели обувь, и понятно, что здесь есть жизнь. В этой квартире живет местная жительница Лариса, и она нам поведала о всех трудностях, связанных с бытом в этом поселке в настоящее время. Лариса не захотела вещать на камеру, и все самое важное донесу вам я. Электричество в поселке есть. Воду при плюсовых температурах жители качают насосами с реки, а зимой носят ведрами. Отапливаются самодельными печками. За продуктами ездят в соседние населенные пункты, что-то выращивают на огородах. Какие-то продукты привозят сюда в магазинах на колесах. Вот такая история у этого горного поселка. А мы едем дальше. Дорога нас привела в самое высокогорное село Верхний Сгит, которое расположилось на высоте 2400 метров над уровнем моря. Еще один знаменитый арт-объект Северной Осетии – это скульптура «Танец с кинжалами». На смотровой площадке на фоне заснеженных величественных гор
мы видим бронзового танцора, который как будто замер в танце. Он стоит на носочках, в его раскинутых руках по 3 острых кинжала. Также 2 кинжала за поясом, 1 спереди и 5 кинжалов в зубах. Рядом с арт-объектом находится информационная табличка, которая рассказывает историю этого традиционного народного танца. Танцор движется по кругу и демонстрирует свои навыки фехтования. Постепенно ему подают кинжалы, или он их сам вынимает из земли, которые он распределяет за пояс, в руки, и постепенно дело доходит до лезвия в зубах. Максимальное количество ножей в танце составляет 14 штук. Далее танцор освобождается от кинжалов, постепенно сбрасывая их. Это действительно очень непросто и опасно. Почему именно здесь расположен этот арт-объект, мне неизвестно. Но, как мне кажется, либо в этом горном селении молодые люди с особой сноровкой исполняли этот танец, либо власти республики таким образом завернули сюда туристический трафик, тем самым поддерживая экономику данного поселения. А мы отправляемся дальше. И снова езда в облаках и пыль. И когда эта множественная пыль основательно залезла во все наши дыхательные отверстия, и ехать уже было сильно не в кайф, мы подъехали к следующему арт-объекту Алании. Пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам. Хысын Фендер. В древности под звуки данного струнного инструмента сказители, напевая, рассказывали свои былины и рассказы, собирая у очага большую семью. Арт-объект расположился около живописного Голиатского водопада. Но чтобы увидеть, а точнее разглядеть все это великолепие, нужно было протереть и очки, и глаза от вездесущей пыли. Поэтому практически все райдеры побежали умывать свои черные лица и прочищать носы. И если бы там была связь и интернет, то в тот момент количество объявлений о продаже квадроциклов на Авито могло резко возрасти. Но, как обычно, ситуацию спас долгожданный и нам уже любимый пикник. Тем более, что сегодня был вкуснейший супчик с куриной лапшичкой и плов с бараниной. Ох, как же быстро мы забыли и о пыли, и о прочих тяготах судьбы. Перекусили, попили чаю, подобрели и поехали дальше. И словно услышав наше недовольство по поводу большого количества пыли, дорога дальше пошла по асфальту. Данный участок пути был очень красивый. Узкая, витиеватая, шедшая по ущелью мимо величественных гор дорога. Мы проехали еще один памятник всаднику, но про него я лично ничего не знаю. Если вы знаете, о чем он и почему стоит в этом месте, напишите в комментариях. А вот следующая панорамная площадка мое внимание привлекла особо. Здесь находился мост через горную речку, которая следовала параллельно дороге. И лично для меня этот мост представлял интерес как фотозона и спот для полетушек. Дальше все по той же асфальтовой дороге мы ехали к нашей новой точке, которая уже располагалась в Кабардино-Балкарии.
В какой-то момент часть колонны отстала, и, как выяснилось, у одной из багги вылезла поломка. Константин, будучи механиком, сразу поставил диагноз, и, взяв багги на трос нашего квадрогрузовичка, мы поехали в ближайший населенный пункт, чтобы найти сервис и попытаться починить поломку. Как видите, в дороге может случиться всякое. И ярким примером тому сегодня случилась поломка на багге. Но, как говорится, главное во всем мероприятии — это сплоченная команда. И, конечно, правильные заточенные руки. В общем, запчасть нашли, ключ ищем. Думаю, что сейчас все починим, будет все хорошо. Главное, что мы вместе. Но на самом деле это был неточный и оптимистичный сценарий. Все же приняли решение, что багги нужно отправлять на эвакуаторе в точку нашего ночлега, ибо до нее уже не так далеко, а запчасть искать по интернету и оформлять экспресс-доставку. Конечно, из-за поломки мы выбились из графика, потеряв около 2 часов, а впереди нас ждал спецучасток. И как же было круто, что мы его проходили уже по темноте. Важно было ехать друг за другом след в след, потому что, как сказал Антон, были случаи, когда квадрики переворачивались, пересекая реку. Честно скажу, это было настоящее крутое приключение, и темнота придавала таинственности. А еще самое крутое, что на этом участке не было пыли. Все получили максимальное удовольствие от маршрута. И, выехав на открытый участок, мы устроили вот такой флешмоб. Уже ближе к 10 часам вечера мы лишь добрались до нашего ночлега. И разглядеть, где мы и что из себя представляет это место, мы смогли лишь утром, с восходом солнца. Приехав сюда вечером, уже по темну, мы даже не могли предположить, что находимся вот в такой вот красоте. Да, место действительно потрясающее. Именно здесь, да впрочем, как и везде на Кавказе, хочется не торопиться, остановить мгновение и просто неспешно здесь побыть. Погулять по лесным тропинкам, покататься по озеру на весельной лодочке или катамаранчике, или совершить конную прогулку по окрестностям. Но, как обычно, на все это у нас не было времени. Отдельно хочу рассказать про завтрак. Это было божественно. Нам подали наивкуснейшую шакшуку с горячим свежим хлебом и хачины. А потом еще варенье с травяным горным чаем. Если честно, от такого уезжать очень не хотелось.
начинается третий день нашего квадропробега. По традиции у Антона спрашиваем, куда мы едем, зачем мы едем, как мы едем, долго ли мы едем. Давай, Антох, вещай. Так, ну сегодня мы будем пытаться преодолеть перевал Школьный Чигиджара, самый высокий в России. В этом году, по-моему, его еще никто не сумел пройти, так что будем первооткрывателями. Джиперы пока еще рано им для этого, а квадроциклистов, в принципе, я не знаю, кто в этом году еще ездил, но сказали, что вы будете первыми. Если нам удастся это преодолеть, дальше мы едем через язык тролля на перевал Думала. Там будут у нас опасный спуск с промоиной. Мы там обязаны спеть песню «Думала, думала, думала». Надеюсь, нам там не придется петь песню, а мы там будем заняты страхованием друг друга. Финишировать мы будем в Тернаузе, и, в принципе, это рядышком прям с Эльбрусом. Не просто так мы разминались эти первые 2 дня. Сегодня мы будем получать конкретные навыки в управлении квадроциклом на экстремальных условиях. Как видите, планы у нас на день были серьезные, но прежде чем отправиться в путь, предстояло решить вопрос со сломанным багги. Его хозяин Юра разрулил все следующим образом. Нашел по интернету запчасть, организовал доставку ее в Кисловодск. Багги туда отправляет на эвакуаторе. Сам Юра, не желая пропускать часть маршрута, сел вторым номером к самому опытному из нас на квадрик. И, конечно же, это был Антон Филатов. А Дарина стала частью моего контент-производящего экипажа. Таким составом и отправились штурмовать перевалы. Заправляемся под горлышко и мчим дальше. Асфальт закончился довольно-таки быстро, и мы начали забираться вверх по каменистым дорогам. Естественно, все прелести майского Кавказа в виде дождя и облаков также присутствовали на маршруте. Перевал Чигиджара, в простонародье известный как перевал Школьный. Сейчас мы находимся на высоте 3000 метров над уровнем моря, а вообще его высота 3300. Но на высоте 300 мы его обогнем, перейдем и начнем спускаться вниз. Совершив ритуальный танец, отправляемся вверх, чтобы, так сказать, стать первопроходцами в этом году. Перевал Чигиджара единственный в России, лежащий на высоте более 3000 метров. Он соединяет два крупных ущелья – Черекское и Хуламо-Безингийское. Чигиджара – это не просто тропа, которыми испещрены Кавказские горы. Это настоящая автомобильная дорога, которая появилась еще в советское время ввиду того, что неподалеку от одноименной с перевалом горы открыли залежи полиметаллических руд. Благодаря возникшим разработкам здесь проложили грунтовку, ведущую к двум ущельям. Рудники находились на высоте более 2500 метров, поэтому поддерживать инфраструктуру было непросто, особенно зимой. Неудивительно, что добыча уже приостановлена, а все строения разрушены. Самый высокий перевал в России теперь используют только местные жители, которым проще преодолеть этот участок, чем ехать по окружной дороге 60 километров.
также популярностью пользуется у путешественников-экстремалов, таких как мы. Интересно, что это место имеет несколько названий. Одно из наиболее популярных – перевал Школьный. Однако правильное название связано с горой Чагиджара, хотя она почти на 300 метров выше. Если вы знаете, почему этот перевал зовут Школьный, напишите в своих комментариях. Дорога считается одной из самых сложных на Кавказе. Преодолеть путь удастся только на автомобиле с полным приводом, либо же на квадроциклах или баги. Экспедицию сюда лучше планировать на определенные месяцы в году, примерно с начала лета до середины осени. В основном это связано с непредсказуемостью дороги. Обычно в этих краях снег тает только к июню, а устойчивый покров образуется уже в конце октября. И вот тому яркий пример. Но, как говорится, не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Едем дальше. Хочу отметить, что действительно на этом маршруте каждый участок дороги имел свои особенности. Это и снежные участки, и болотистые с грязевыми, и дороги по склону вершины с наклоном. В общем, идеальная тренировочная трасса для экстремалов. Спуск вниз был не менее опасным, и как по закону подлости, на одном из самых узких участков мы встретились с джипом, и как разъезжаться было непонятно. Как выяснилось, это такие же любители экстремальных путешествий. Как можно встретиться здесь, на перевале, с ребятами, которые тоже ютуберствуют, у них прекрасный контент, прекрасный канал. Ребят, как вы зоветесь? Стас Пшеничников. Стас? Просто по имени, фамилии, да. Короче, Стас Пшеничников тоже не лошара, в горы тоже лезет со своей очаровательной девушкой, дамой, женой, любовницей, соседкой, женой. Кое-как разъехавшись, мы продолжили спуск. И в конце этого пути нас ждала награда – традиционный обед в красивейшем месте. Очередной привал нашего квадродня. Мы расположились между ущелий. Здесь потрясающий панорамный вид. Но, конечно, в полной мере насладиться им не дает вот этот вот нисходящий туман. Но все равно красиво. Здесь река, ущелье, горы, огромные камни. На склонах пасутся барашки, коровки, кони. В общем, настоящий Кавказ. И кушать здесь особенно приятно. Основательно подкрепившись, умывшись, подсушившись и передохнув, отправляемся дальше к перевалу Думала.
Данная часть маршрута имела свои особенности. Это и неудобные участки, где можно перевернуться, и путь в облаках, на котором было легко потеряться. Ну вы где? Где потерялись? Мы вас не видим. Когда едем в колонне квадроциклистов, самое главное правило не гнаться за передним квадроциклом, а ждать за тобой идущего. То есть любой поворот ты должен остановиться и подождать того, кто сзади. Иначе, если ты проедешь, и он не увидит, куда ты проехал, и он вдруг повернет куда-то, останавливается вся колонна, и задержка может быть и 15, и 30, и несколько часов. Поэтому все-таки самое главное – это не терять из виду переднего и заднего, но главнее всегда задний. Поэтому не стоит там импровизировать, спешить. Все время ждем сзади идущий квадроцикл. Но самое сложное испытание ждало нас впереди. На этом участке образовалась посреди дороги глубокая и большая промоина. И тут можно было легко завалиться, поэтому участок проходим очень медленно, максимально сконцентрировавшись. На мой взгляд, проходить его было сложнее всего на багги и нашем грузовичке, так как из-за капота не видишь, что у тебя находится под колесами. Но мы все справились, страхуя друг друга. Вы спросите, зачем нужны ворота здесь? Это, так сказать, заграждение для скота, чтобы они не уходили из своих пастбищ на другие. Поэтому мы, уважая местные традиции и законы, всегда за собой их закрывали. Далее двигаемся сквозь красивейшие пастбища по дорожкам-змейкам к финальному участку пути, который пройдет по ущелью. Как-то незаметно день внезапно кончился, и далее дорога стала максимально некомфортной. Одновременно и сильный туман, и пыль. Это сочетание не позволяло ехать близко друг к другу из-за пыли, а держать дистанцию означало потеряться. Измучившись, мы все же выехали с грунтового участка пути на трассу в сторону конечной точки на сегодня города Тернауз. По пути нас остановили сотрудники ДПС. Они были очень лояльные, просто проверили документы и подсказали, как доехать до места нашего ночлега. Еще совсем немного, и мы въезжаем в философию гор. Так назывался наш мини-отель. Радовало одно – завтра отдых. Самое большое желание на сегодня – это умыться. И делали мы это вот так. Помните фильм с легким паром? О, тепленькая потва. Вот так. Моемся. Ну все, на человека похож. А следующая серия начнется с покорения Эльбруса, и делать мы будем это не на квадриках. Привет!
И чтобы не пропустить этот выпуск, прямо сейчас не забудьте подписаться на канал.